Существует много городов, о которых мы мало что знаем. Например, город Ульм, где родился великий ученый Альберт Эйнштейн. В городе Нью-Йорк вырос великий спортсмен Майкл Джордан. А город Дублин – родина королевы красоты Розанны Дэвисон. А это Джарайт-Сити. И мало кто знает, что тут проживают 44 256 великих спортсменов, 63 240 королев красоты и, наконец, 58 292 величайших ученых. Хоть этот город и не самый лучший в мире, но каждый его житель, несмотря ни на что, скажет «Джарайт». Добро пожаловать в Джарайт-Сити. Если бы мечтать было вредно, то в Джарайт-Сити не осталось бы здоровых людей, потому что самое любимое занятие жителей – это мечтать. Половина жителей на работе мечтают об отдыхе, а остальная половина мечтает о работе, чтобы на ней мечтать об отдыхе. Добро пожаловать в город мечты Джарайт-Сити. Как я говорил, у вас будет модульная неделя, на которой вы должны сдать все лабораторные. А на сессии вы должны зайти нормальные, без задолженности. Договорились? Договорились. И чтобы... Так, Тойгонбай, быстро телефон сюда принеси. Ну, Агай, пожалуйста. Ничего не знаю, принеси быстро. Что за отношения, не могу понять. Контесвет соберешь. Вот. И чтобы вы нормально смогли все сдать, читайте мою методичку. Открываем 3-й параграф. Алло, Казымка. Да. Я тут тебе новый телефон нашел. Такой большой, красивый, черный. Каяктагы розовый. Ладно, хорошо. Сейчас что-нибудь придумаем. Так, ну вот, на этих методичках вы увидите все. Там написано все. Также я составил синопсис. Так, Душимова, быстро телефон принеси. Так это у Мукаева звонит. У Мукаева Nokia, простушка. Пошли его. В конце семестра получишь. Или нет? Шучу. Никогда. Вообще ни о чем не... Что там? Да ничего не пропустил. Он хладнокровно прорывается по правому флангу и его сбивают. Ему нужна медицинская помощь, и на поле убегают врачи. Все указывает на то, что давайте, форма очень серьезная. И на поле появляются специалисты с носилками в руках. Давай. Носилки пойми. Блин, давайте наши пацаны, а? Давай. Братья! Официант! Официант! Да. Позовите мне сюда директора. Девушка, вы чем-то недовольны? Может быть, я администратора позову? Молодой человек, я что, неясно выразилась? Девушка, ну, может, я могу решить эту проблему. Может, шеф-повара позову? Директора, позови мне и все! Да, конечно. Просто не могли бы вот чаевые сразу дать, а то вдруг меня потом уволят. Тебя уволят, если ты его сейчас же сюда не позовешь! Просто, понимаете, директора нет на рабочем месте. Алло, дорогой? Ты что мне врешь? Я пришла, ты сказал, что ты будешь на работе. Тебя здесь нет.
Где ты? Я не виноват. Ты что мне врешь, я не поняла? Ставлю 500 сомов, что больше 5,5. Так, давай, сиди сюда, пойди быстро! Руки вверх, говорю, что стоишь? Что стоишь? Тихо! Тихо, никого не слушай! Давай садитесь! Я каждому не понял, тихо! Ставлю 500 сомов, что его милиция поймает. Ставлю 1000 сомов. Ну чё, как, нравится, да? Ну да, братан, классно. Вот прям твой размер, да? Серьезно? Модель турецкий вот этот. Чё, берешь? Блин, братан, я бы взял. Просто я недавно на рынок заехал, понимаешь? Давай я еще похожу, посмотрю, я вернусь. Обязательно вернешься? Конечно, да? я вернусь, братан. Ладно, тогда этот пакетик положу, Все, давай. чтоб никто не забрал. Все, давай, братан. Я жду тебя. Рахматчон. Давай. Каждый раз, посещая рынок, мы почему-то не замечаем уставшие глаза продавцов, в которых тусклым огоньком горит надежда. Они с блеском в глазах смотрят на каждого посетителя. Уважаемые покупатели, не обманывайте продавцов одежды, ведь они ждут и верят, что вы походите, посмотрите и вернетесь. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы знаете, у меня сегодня день рождения. Ой, поздравляю, возьмите вот эти белые хризантемы. Нет, вы знаете, у меня день рождения был. Вот это все сколько стоить будет? Ну, 1008. 8? Ну, может быть, я тогда вам их продам? Хорошо? Да, тогда оформим. Хорошо, давайте. Лучше бы деньгами подарили. Бұлар кімдер? Депутат. Депутат? Бұл не болған депутат? Шайлоонун алдында бизге детский площадка куруп берген, мени шайлайсыңар деп. Мына өтпөй калып алып кетип жатпы. Тегінісі кім? Ал муну шайлаган жалгыз киши. Нет, мен саған тегі дауыс бердім. Неге маған дауыс бересің? Ойлауын дауыс береді. Қача, мынау качелер қалдырып кетпейсің бе? Қалдырып бар, түсінуің керек. Менікі дауыс, менікі шайлау тәрелеме. Азын қалдырып кетесің. Мынау бары менікіден. Бұл істейсем аудардыққы. Менікі. Ты видишь ее, когда смотришь в окно или включаешь телевизор. Матрица. Она повсюду. Она окружает нас. Ты должен увидеть это сам, пока не поздно отказаться. Выберешь синюю таблетку. Сказки конец. Ты проснешься в своей постели и поверишь, что это был сон. Выберешь красную таблетку. Войдешь в страну чудес. Я покажу тебе, насколько глубока кроличья нора. Вот как ты, значит, наркотики продавал, да?
Ну попал-то я тебе, так скажу. Ну вы понимаете, это наша фишка. А я тебе сейчас нашу фишку покажу. На, пиши объяснительную. Тебе красную ручку дать или синюю? Должен устроить матрицу. Пиши я, мой, О, Полан, ты что, уже дома, что ли? Да. Как дела в школе? Расскажи. Нормально. Что сегодня получил? Да там. Что да там? Двойку получил. Господи. Опять двойку получил? Да. В общем, Балам, слушай сюда. Сейчас я заберу у тебя планшет. Мам! Что, мам? Потом заберу у тебя ноутбук. Ну, мам! А потом заберу у тебя сотовый телефон, пока ты не начнешь хорошо учиться. Понял меня? Понял. Все, давай, беги. Беги, беги, давай, учи уроки. Быстренько, давай. Хорошо учись, ладно? Привет, Балам. А что ты сегодня в школе получил? Тройку. Ну, молодец. Вот, держи планшет. Может, мне что-нибудь покушать даже? Как только получишь пятерку, сразу покушаешь. А пока вон картинки на планшете себе посмотри, ладно? Тема матрицы. Метод Гаусса – это классический метод уравнений. Этот метод исключает переменных, является самым прекрасным для решения таких уравнений. Тактаналиев, Назарбеков, записку мне на стол. Угу. Фатахов, не спать! Матрица А называется основной матрицей. Так, вы что там еще не наговорились? Матрица А называется основной матрицей системы. Может, у него глаза назад закрыть. И имейте в виду, что у нас на следующей неделе зачет по этой... Başka kanal alıyoruz. Yaxshi serial bo'lyapti. Uyim chiqarib qo'yayım. Hop, hop. Вечно ты вот докапываешься и докапываешься. Все, не докапывайся до меня, я вот лично спать хочу. Дорогой, ну, знаешь, в последнее время я что-то стала замечать, у нас много разногласий стало. Ну да, много разногласий. Лично я в этом не виноват, да? Ну, может, как-то разнообразим. Что разнообразим? Ты что, не понимаешь? Вот, Айгерим, не надо, да, опять загадками общаться. Вот, я тебе отвечаю, поссоримся опять. Ну ты послушай. Слушаю. Я считаю, что это дело нужно как-то исправлять, и существует масса способов, таких как взять ролевые игры. А, ты об этом, что ли? Давай. Встретимся тогда через 5 минут. Давай, 5 минут, жду. Здравствуйте. Ну, здравствуйте. Что, нарушаем? Очень сильно нарушаем. И что же будем делать? Может, как-нибудь договоримся? Обязательно договоримся. Ну, Ильгиз. Ну чё, Ильгиз, договорились же. Давай, заезжай. О, давай, ровная же дорога, что ты.
Куда? Туда? Чё для тебя? Правила не писаны, что ли? Табличку видишь, у ворот не парковать. Штраф 500 сом. Давай 500 сом. Чего? Хорошо, 50. Это я эту табличку вешал, я живу здесь. Ты кто такой? Ага. Братан, охранник не нужен? Не нужен никакой охранник. Шеф! Так. Решение задачи тоже неверно. И с этой подготовкой вы хотели у меня зачет получить? Ну, я же готовилась. Вот, идите и готовьтесь. Ну, может, как-нибудь договоримся? Что вы себе позволяете? Нет, вы откройте. Так, вот правильное решение. Можете, когда хотите. Больше ничего. Что? Ничего. Вы... Хазым! Мужчина, что вы орете? У нас тихий час. Ой, вечер қойыңыз. Я вот қызыма келген болчумун. Вы за ребенком пришли, да? Да, раньше жена забирала, вот сегодня не смогла, я пришел. Ну, понятно. Как зовут ребенка? Аселя. А вы уверены? Ну да, я же ее отец. Вы знаете, простите, у нас просто несколько девочек с именем Аселя. Опишите вашу дочь. Ну, как, вот такая вот она, маленькая, да? Просто, ну, маленькая, ручки такие маленькие, ножки такие. Косичка есть, волосы. Девочка. О, девочка, да, тащи ее. Простите, но этой информации недостаточно. Может быть, какие-то приметы особые. Что на ней одето было? Куртка на ней была. Какая? Какая? 5800 такая. Вы знаете, была одна у нас Асель. Просто много лет назад за ней должен был прийти отец. Но он так и не пришел. И она осталась жить здесь. Это я. Не. Папа, это я, Аселя. Папа, я уже здесь столько лет. Вот столько. Нет, вот столько лет, пап. Нет, почему ты меня не забрал? Прекращай. Аселя не такая. Забери меня. Папа. Нет. Что ты дергаешься? Слышь, завтра я за Аселькой в садик пойду, поняла? С ума не сходи. Она 2 года уже как в универе учится. Нет. Здрасте, телемастера вызывали? Да, вызывала. Помогите, пожалуйста. Вообще телевизор уже никак не могу переключить. Уже битый час стою, ничего не получается. Ну, ничего страшного, пойдемте посмотрим. Вообще ничего не происходит. Что такое? Ну вот, смотрите. Вот это вот не работает, не переключается вообще никак. Никто мне с этим вообще уже помочь не может. А то вот доходит, что 3 ремонтника пришли. Муж не может ничего с этим сделать. Ну, честно, мне уже даже как-то смешно. Что, какой? Одиночка. Дорогой, а мой сериал? Солнышко, какой сериал? Лига чемпионов идет, ну подожди. Давай! Они вообще сегодня играть будут. Они даже из группы не выйдут. Дорогой, что случилось? Ты раньше не позволял мне приходить к тебе на работу?
Много. Вчера в твоем телефоне я увидел СМС от какого-то Айбека. Кто это? Ну, просто мой коллега. Мы с тобой 3 года уже вместе. Никакого Айбека я не знаю. Ну, просто у нас новенький на работе. А чё он тогда тебе СМС пишет, а? Чё завтра, во сколько, а? Ну, завтра во сколько на работу приходить? Ну, просто новенький, не знаю, что я замужем, что нельзя мне писать вечером СМС. Ну, я понимаю, виновата. Правда. Конечно, ты виновата. Конечно, ты виновата. Надо как-то решать. Ну, может быть, как-нибудь договоримся? Как мы с тобой договоримся? Может быть, так? О, я понимаю, рубашку не погладила, ужин не приготовила. Но эта ситуация посерьезнее будет так-то, да? Какое-то третье лицо у нас появляется, некий Айбек. Да. Ой, не знаю. Думай. Ну, что теперь делать? Звони родителям. А они тут чем помогут? Пусть уезжают. Как? Как приехали 3 недели назад на твой день рождения, так и уезжают. Что у тебя день рождения? 3 недели, что ли, а? Ну нет, все, я поняла. Все им скажу. А как там этот Айбек? Какой Айбек? Ну, новенький. А, этот новенький, что ли? Да он уже все понял, я ему сразу СМС отправил. Еще раз напишешь, голову свернут. Шучу. Руку. Все, да, свободно. Хорошо. Я занята. Все, иди. Хорошо. Че, кстати, там, хлеб дома есть? Нету. Я возьму. И все-таки мечта в Джарайд-Сити – это особенная вещь. Потому что именно мечты помогают добиваться многого в своей жизни, подниматься на высоты и достигать глубин. Каждый житель понимает, насколько важно иметь мечту и идти к ней вперед. Какой бы недосягаемой она ни казалась, и какими бы мечтами ни украшали город, каждый житель скажет «Джарайд, Джарайд-Сити». Это Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, Джарайд-Сити, уверен Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, о-о-о, Джарайд-Сити, Джарайд-Сити. Не летят, и мой город ритм не теряет. Живут как хотят все, и пусть это тебя не удивляет здесь.